Вот же, пани Наталья, доброго вечера. Какие новости, что отбывается, какие перспективы? Здравствуйте. Ну, новости, в принципе, сейчас все одни и те же. Как 2 мая моего мужа арестовали, до сих пор мой муж находится в плену. Когда я слышу, что кто-то в плену 10-15 дней, все это замечательно. Дорогие граждане, мой муж уже в плену 71 день. Наверное, дольше него еще пока никого не было в этой ситуации. На самом деле на данный момент времени ничего еще пока не изменилось. Точно так же они сидят и ждут, пока наш господин Порошенко примет вопрос, вернее, ну, поставит свою подпись под тем, чтобы просто освободить наших ребят. Речь идет о том, чтобы обменять 14 человек, которые находятся в городе Горловка, на одну барышню Ольгу Кулыгину. Господа, идет речь обмена 14 человек наших военнопленных на одну барышню. И до сих пор господин Порошенко почему-то об этом думает. Я хочу просто, прямо сейчас, обратиться к господину Порошенко. Я слышала, что когда, была, когда были ваши выборы, у вас родился внук. И как я хотела спросить, хорошо вам с внуком? Вы знаете, я вам скажу так, 2 числа... 2 мая меня с беременной дочерью, мои друзья, вывезли из города Горловки. И никто, никто абсолютно до сих пор не пытается освободить моего мужа. Слава Богу, моя девочка уже родила. И свою внучку я еще не видела, хотя моей внучке две недели. А знаете, почему я ее не видела? Потому что я бегаю по Киеву, как дурочка, во все спецслужбы. И обращаюсь с тем, чтобы освободили моего мужа. И в результате до сих пор ничего. Господин Порошенко, я просто знаю из достоверных источников, что есть ваше слово на то, что вы готовы были подписать этот обмен. Скажите, ваши слова ничего не значат? Или вы просто будете слушать ваших советников и ничего не предпринимать? Я не могу понять, неужели одна барышня стоит жизни наших 14 военнопленных? Я не могу понять просто, почему это все происходит. Послушайте, а, а, ну, насколько это достоверная информация, что и справедливость должны обменять на вашего человека и других? Мы сейчас подаем, как истину. Вы можете почитать, у нас есть переговорщик Владимир Рубан, который угу. ведет переговоры. И он постоянно, ну, периодически он дает интервью. Это достоверная информация. Угу. А эта Кулыгина, она в чем в ее суть, кто она такая? Как позиционируют, что господин Бездер дал слово своему офицеру, что он вроде бы жену этого офицера возвратит. Ее задержали за то, что она возила незаконно 13 тысяч долларов вроде бы как. Ее задержали за незаконный ВОЗ-валюты на территории Украины. Uh -huh. Ничего интересного она не представляет ни для кого. Ну, э, расскажите, какие, что сразу в каких умовах их сейчас утримывают, или какие у вас есть связок? Да, с мужем у меня связь есть, потому что когда их уже пытались обменивать, уже была Говорю нас с нашим президентом, им отдали телефон, им отдали документы. Uh -huh. И как я понимаю сейчас Горловка у нас по всей Донецкой области считается как бы самым таким лояльным содержанием военнопленных. Я про это не знала. Я вам так... просто рассказываю. Uh -huh. Сейчас господин Бездер, вот была недавняя ситуация. Uh -huh. Он от Бородая забрал Романа Свитана привезли вы слышали о нем что там иголки под ногтями были он его лечил он пытался забрать поехать узнать судьбу нашей надежды савченко летчицы два дня он мотался по луганску соответственно надежду переправили в россию просто не успели точно так же вот понимаете он, он сейчас себя позиционирует как некий такой робин гуд замечательный. Так что вы считаете, что вся история просто в том, что нужно пойти на обмен и что это все возможно, да? Я просто уверена, что это возможно. Речь идет действительно, понимаете, об одной этой барышне. Угу. Безер сказал, что он отпустит всех военнопленных, если ему отдадут эту девочку. Угу. Я просто действительно не могу понять, в чем состоит проблема. Угу. Я не могу понять, понимаете, вот 14 человек. Вот точно так же, как и я, за ними стоят и жены и матеря, и сестры. Среди них там полковник СБУ Васющенко Александр. Среди них там два мальчика 25-й десантуры, 72-я бригада десантная, Кировоградский спецназ. Уже весьма признаемого. Я положение. уже действительно, вы знаете, это моя большая семья. И я за этих ребят я буду рвать просто. Извините, это военнопленные, это ребята, которые защищают, ну, хотят защищать, защищать нашу Украину. Извините, неужели стоит, понимаете, нашему президенту? Это наш президент, президент нашей страны. Угу. И он будет думать, спасать ли жизнь наших ребят? Извините, это его подданные. Почему такое отношение к этому? Нужно просто его одно слово – я просто, ну, я действительно не могу понять. Мы сейчас вот с мамами, с женами, мы просто ждем, исполнит ли президент свое слово. Потому что ну, это просто невыносимо. Поймите, 71 день психоза, это, это просто ничего. Ребята точно так же сидят в плену. Хорошо, да, сейчас с ними обращаться нормально. Извините, когда собер бомбили горловку, Бездар сказал, что он будет наших пацанов выставлять как щиты и закрываться ими. Вы поймите, но они все равно в плену. Сейчас какая-то малейшая потасовка, и опять наших пацанов выставят щитами. Вы не представляете, какая какое это действительно сильную, тяжелая ситуация. Ходите постоянно у нашего правительства с протянутой рукой просить освободить заложников. Ведь ребята защищали нашу страну. Почему к ним такое отношение? Ну, мы не могли, звичайно, не надати слово пані Наталі. Історія 71 день, та, да, нагадаю, її чоловік перебуває в полоні, Василь Будик, і Якщо справа лише в тому, що можна їх обміняти, то напевно звичайно сподіваюсь, ті, хто потрібно, почули це, і ми принаймні отримуємо звичайно коментар. Спасибо я большое. думаю, і почуємо, чи справді ситуація полягає труднощі лише в цьому полягає, чи можливо якісь ще обставини. І Думаю, якщо серед наших пацанів сидів хоча б один родственник. Либо нашего президента, либо его советников, которые дают очень умные советы. Mm -hmm. Я бы посмотрела, за сколько часов бы приняли решение поменять эту девочку, хотя они все прекрасно знают, что она никакого интереса для нашей страны не представляет. Mm -hmm. Вот и все. Поэтому просто, господин президент, мы ждем подтверждения того, что ваши слова они не расходятся с вашими делами. Добре. Спасибо Дякую, большое. Наталья. Наталья Будик, тружина вис... Василя Будика, який 71 день, 51 день перебуває в полоні в Безляра. Він же ж без один з керівників російських найманців, які очолюють сепаратистів в горлівці.